Сейчас все чаще вспоминают Кобзона, который в огромном адском чане без перекуров дает концерт для прибывающих орков выгребной федерации. Йося и сам устал, но свежеприбывающие требуют на бис «День Победы» с места «Как в костре потухшем таял уголек». В концертном аде костер не тухнет, уголек не гаснет, а черти только подбрасывают дровишек, чтобы не мерзли без газа. Но не только у Кобзона корпоративная запара. Синхронно с ним переворачивается в гробу и Йозя Геббельс. Кстати, обратим внимание на один момент, который отлично иллюстрирует сущность СССР и современной России. Имя этого деятеля произносилось и печаталось исключительно как Йозеф, но это немецкая транскрипция известного у нас имени Иосиф. Проще говоря, имя Иосиф немцы произносят как Йозеф. А если это правильно применить в обратную сторону, то имя рейхминистра пропаганды звучало бы как Иосиф. Но в связи с тем, что его тезкой был вождь и учитель, то такое нельзя было ни произносить, ни писать или секир-башка. Молочный брат Геббельса некто Песков, хоть и не имеет харизмы предшественника и точно не является трибуном, но по глубине подтасовок явно вторгается в епархию Йозефа. И вот во время интервью Инно-прессе Песков неожиданно сказал нечто, что явно выглядит необычно. Дмитрий выдал две вещи. Впервые, кто-то из высокопоставленных деятелей военно-политического руководства России попытался рассказать о потерях в каких-то более-менее вменяемых выражениях. Это интервью было для иностранных журналистов, и говорил Песков на заграничном языке. Иностранцы точно владеют статистикой российских потерь, которые ведут не только ВСУ, но и другие авторитетные товарищи. Поэтому рассказывать о том, что потерь нет или они минимальны, было бы глупо даже для Пескова. Вместо этого он признал, что российская армия в Украине понесла значительные потери, о которых руководство страны глубоко сожалеет и скорбит. Правда, не уточнил, какой смысл вкладывается в термин «значительные потери». И, конечно, соврал о том, что кто-то сожалеет. Детишки правящей верхушки не замечены в этой войне. Более того, провели анализ документов уничтоженных орков и не обнаружили какого-то особого присутствия обитателей Москвы и Ленинграда. Утилизации подвергаются представители фауны из российской глубинки. Кстати, показательным является то, что эти скорбные речи произносит не Путин, а Дмитрий. Фюрер не может говорить подобные вещи, ему надо сохранять вид сурового лидера. Но очевидно, что Кремль явно загрустил. Пескова иногда называют «мистер опровержение». Его главной функцией являются ответы на разные обвинения в адрес России. Если привести его деятельность к общему знаменателю, то звучать это будет как «а вы докажите». И этот номер проходил 1000 раз. Теперь алгоритм перестал работать, и все опровержения уже никому не интересны. В некоторых местах России, где выращивают поголовье десантников и другой орочьей стаи, кладбища, говорят, лучше всего. Торжественные похороны проходят в конвейерном формате, и местные хорошо осведомлены о серьезных потерях без речей Пескова. Сами десантники в БМД выгорают до золы, а если бы сохранялись в виде поджаренных окорочков, подходящих для опознания, и эти тушки собирали пока еще живые орки, то кладбища заработали в режиме 24/7. Сарафанное радио работает, и даже упоротые перестали слушать ахинею пресс-службы Минобороны с рассказами, что задачи выполнены и потерь почти нет. Эти задачи оглашали не раз, и надо что-то менять или рассказывать о чем-то другом.
Второй момент касается вопроса о том, когда Москва закончит войну против Украины. Песков ответил максимально понятно. Как только Украина подпишет капитуляцию, то война и закончится через несколько дней. С одной стороны, это выглядит глупо на фоне сокрушительного поражения Российской Орды на северном направлении. Они втирают, что сами отступили. Только на самом деле пришла весна и зазеленела зеленка, безо всяких подтекстов. Вся полоса наступления северного направления находится в лесах, и через неделю-две растительность прикроет работающие группы ССО, которые и так практически обескровили ударную группировку, обрезав логистику. А как только появятся листики, дороги к Белоруссии станут практически непроходимыми, и на них все будет выжигаться дотла. Кроме того, вдоль дорог сейчас валяется куча сожженных остовов техники и сотни трупов разбросаны по обочинам. Противник драпал, а наши военные их добивали на выходе. Таких потерь армия РФ не знала за всю историю существования. И это шок для непобедимо легендарных. Если с количеством уничтоженного личного состава можно поиграть и как-то нарисовать поудобней циферки, то с уничтоженной захваченной техникой такое не пройдет. Поле боя за нами, и у нас есть возможность подсчитать каждую единицу, не говоря о трофеях. Но все же основная сложность учета – количество техники. Только танков сожгли 7 сотен. Неизвестно, как долго сдерживали смех журналисты по поводу заявлений Пескова, но им в очередной раз представилась возможность убедиться в неадекватности российской власти. Пресс-секретарь фюрера не может такое молоть от себя лично, тем более иностранным журналистам. Эти фантазии прямо показывают то, чего хочет Москва и чего пытается добиваться разными путями. Песков выжег клеймо на хламидии педаляка, а вместе с ними и на найвеличнейшивом. В том, что они пытаются ублажить Кремль всякими компромиссами, чтобы он получил все, что открыто озвучил Песков. После таких заявлений все переговоры должны быть закончены даже из чувства самосохранения самодеятельных дипломатов. Если они хотят удовлетворить Путина, то значит идут на уступки капитуляционного характера. Любые такие уступки ничтожны с точки зрения права, потому что соглашения, достигнутые при давлении одной стороны на другую, не имеют юридической силы с момента заключения соглашения. А война является высшей формой давления. Тем не менее, тот, кто после слов Пескова продолжит игру в переговоры, становится формализованным преступником. А учитывая характер преступления, его ожидает курс ботаники, раздел «Смерека». Но есть еще один аспект. Откровенно бестолковые требования капитуляции показывают невозможность кремлевской верхушки как-то изменить алгоритм своих действий и тональность разговора. Они сами себя загнали в угол. По сути, для них выхода нет. Они до конца использовали технологию контроля масс. Искусство диктатора заключается в том, чтобы умело манипулировать животными инстинктами и страстями стада. Любая диктатура эффективна очень короткий период, а дальше сама начинает себя тормозить, потому что в системе запускается нездоровый механизм формирования каркаса. Вместо сменяемости, обусловленной конкуренцией и свободой выбора, работает механизм лояльности и личной преданности, что убивает эффективность прежде всего самой системы, а потом и остального, включая экономику. Какой бы ни была причина возникновения диктатуры, очень быстро она исчерпывается. Особенно заметно такое при сравнении с другими системами, в которых присутствует эффективность, что выражается в гораздо более высоком уровне жизни.
Очень быстро диктатор приходит к выводу о том, что потенциальное или реальное недовольство населения властью, а значит персонально диктатором, можно утилизировать одним способом – объявить кого-нибудь врагом, который портит всем жизнь. С поиском никогда не бывает проблем, но когда уже есть полная определенность, то начинается вдалбывание стаду о том, что вся вина лежит на враге, и постепенно повышается градус ненависти. Диктатор должен найти точку минимального разогрева общества ненавистью для утилизации недовольства. Верхняя граница ненависти называется война. Дальше разгонять уже некуда. А на этой максимальной точке начинается другой объективный процесс. Если смог удержать стадо в повиновении меньшими дозами ненависти и был вынужден прибегнуть к войне, то проигрыш приведет к необратимым последствиям для диктатуры. Когда сам диктатор стал инициатором войны, то от него ждут победу, желательно быструю, с минимальными потерями. Война на чужой земле и малой кровью. Этого желает паства. Вынь да положь. Они поверили, что во всем виноват враг. Они поверили, что не будет жития, если не соберутся и не пойдут воевать. Они поверили всему. И что получается? Пошли бить врага и оказались разбиты. То есть все это время шли к войне, сами развязали и сами проиграли. А война принесла еще больше бед. Получается, что все эти годы их дурачили. И в этот момент весь механизм поддержки повиновения начнет разрушаться, потому что диктатор не смог обеспечить победу. Потом они все будут бить себя в грудь, рассказывая, что всеми кишками были против войны. Они просто не простят диктатору проигрыш, а главное не простят то, что поражение и все негативные последствия разрушат все простое представление об окружающей действительности, когда все беды списывались на врага, а сами были виконтами де Брожелонами. Легко было списывать свою рукожопость, лень, зависть, тупость на происки врага. Теперь придется смотреть в реальность и видеть там отражение своей злобной, кровожадной хари. Более того, придется оглянуться и понять, что такими красно-коричневыми тварями их видели очень многие и давно об этом говорили. Но это называлось русофобией. Диктатор не смог уберечь этот простой, иллюзорный мирок и заставил увидеть объективную реальность. Это не прощают. Именно поэтому Песков ретранслирует желание Путина, прекрасно понимая, что только так можно оттянуть момент неизбежной концовки. Угроза войны была бездарно потеряна фактом начала войны, и назад уже не отмотаешь. Вперед идти некуда, украинская армия оказалась сильнее русской, и назад некуда, потому что сами впрыснули в толпу рашистов столько яда и желчи, что теперь это некуда девать. И ситуация, как в песне. Хоть немного еще постою на краю. Других вариантов у путинских нет, и они об этом знают. Ожидание хуже самого наказания. Сейчас они вошли в самую мрачную полосу своей безнадеги, просвета в которой нет. А если что-то и светится, то это лазерный целеуказатель бойца ВСУ.